И хочу заострить внимание на объекте, который называем мы банно-прачечным комбинатом. Сложнейшая ситуация. Я по месту своего жительства каждый день, как минимум четыре раза, проезжаю мимо него. И хочу, чтобы я сейчас дам информацию о нем, и мы в ближайшее время, вплоть до рассмотрения вопроса и обговорения общественного с участием и дарачевой консультативного комитета. Горожане все у нас в баню просят. Но реалии вот так, такие, которые у нас есть. Может быть, сегодняшняя информация даст обратную реакцию. Может, кто-то будет из желающих все-таки принять участие в аукционе, мы его проводили. И к огромному сожалению, мы его не провели. Что дало нам право, естественно, экспертную оценку занизить, и я вам сейчас об этом скажу. Не возражаете? Значит, информация о незавершенном строительстве нежилом здании городской бани на 50 мест. Так она звучит. В 13.07.82 решением исполкома Лазовского райподкомбината выделен земельный участок по улице Ломоносова 108А для строительства банопрачного комбината. 12.10.93 через 11 лет решением в сессии городского совета 21 -го созыва данный объект включен в перечень имущества, которое составляет коммунальную собственность. В 1996 году, то есть через три года, 26.03, решением исполкома отменено предыдущее решение от 13.07.82 года и полномочия заказчика строительства переданы ОАО ЛКМЗ с финансированием строительства за счет городского бюджета. Земельный участок по улице Ломоносова, 108А, на период строительства надан ОАО ЛКМЗ. Решение исполкома о финансировании строительства. 22 давайте так, 93 год, 800 тысяч карбованцев. 94 9 миллионов карбованцев. Хочу обратить внимание, что это еще в гроши, чтобы мы их не считали в цифрах. То есть денег небольшие. Понимаете, 5 нулей, ни много, ни мало.

В 2008 году решением сессии городского совета 5 -го созыва здание принято с частной собственностью ОЛКМЗ в коммунальную собственность территориальной громады и переданного оперативное управление КП «Комсервис». В 2012 году решением сессии незавершенное строительство нежилое здание вместе с земельным участком площадь 036 ГА включено в перечень объектов коммунальной собственности, которые подлежат приватизации в 2012 году. Способ приватизации – аукцион. Стартовая цена, согласно независимой оценке объекта, вместе с земельным участок составляла 692 тысячи 16 и 52 копейки гривен. Хочу заметить о том, что мы такую работу кропотливейшую проводили в течение года. Так, Борис Викторович? Довели, довели мы до дома. Хочу напомнить э, память светлая перекреста Владимира Ивановича. Он был заинтересован в покупке этого объекта, но, к сожалению, так сложилась жизнь. Аукцион был назначен 19.04.2012 год, году. На заявление от субъектов для участия в аукционе не поступало. 24.05.2012 года решением сессии стартовая цена объекта была снижена на 207. 1600, на 207 604 тысячи гривен и составила 484 тысячи, в том числе ПДВ. То есть сегодня объект стартовая цена для аукциона 484 411 вместе с землей. Одновременно данные в объекте направлены в Департамент экономики и международных отношений Харьковской областной государственной администрации о таком, что может быть предложенным для передачи в собственность приватизации субъектам хозяйства, я имею в виду инвесторов. 23.03.12 года решением сессии незавершенное строительство, нежилое здание в бане передано на баланс КПЖУ. Банально простой вопрос, в чем будем работать? Я понимаю, что ну, сегодня конструктивных предложений. Ну, мы не сможем сформулировать. Эта информация для Я думаю, что нас слышат сегодня все горожане. Я готов в любом формате, в любом удобном формате любые предложения по этому объекту принять. К сожалению, есть негативные явления, связанные с этим объектом. Я 31 декабря, перед Новым годом, буквально днем, и туда заходил, видел просто детвору, которая там болтается. И которая, к сожалению, распивает спиртные напитки. Но там мы его привели в порядок, слава Богу. Но не дай Бог, чтобы мы там не дожились до ЧП. Поэтому, скорее всего, мы этот объект городским бюджетом, ну, даже при самой радужной перспективе, мы его не доведем до ума, а это колоссальное средство. Поэтому приглашаю всех, кто хочет, кто может этот объект участвовать в, в аукционе. Я приглашаю всех на переговоры для того, чтобы такую работу мы с вами провели и определились с этим серьезнейшим объектом. Скажу тоже честно, у нас таких объектов несколько. К сожалению, частный уже объект «Восток» в самом центре города. К огромному сожалению, мы констатируем факт о том, что в городе Лозовая отсутствуют молодежно-развлекательные центры в, хорош, в самом хорошем смысле слова. Но вот и география такая у нас, и возможности, и внутренние инвесторы, вот к огромному э, нашему к сожалению мы имеем их как объекты недостроены в хороших местах. Поэтому призываю всех к сотрудничеству. Депутаты городского совета. Никто не хочет Говорите честно, громаде. Так, спасибо огромное. А сколько там денег нужно для того, чтобы довести О, до ума? ну смотря как, какое целевое назначение у него брать. Когда мы говорили когда мы поговорили с Владимиром Ивановичем, он хотел целевое назначение сохранить, плюс, плюс гостиничные услуги. У нас сегодня нету химчистки, у нас сегодня нету, еще раз подчеркиваю, клубов, ну, в самом хорошем смысле слова, современном. Я думаю, что это средство серьезное, это десятки миллионов. Ну, 8-12 миллионов для того, чтобы этот объект начал функционировать. Берите на обсуждение во фракции, Вкрепите. давайте предложение.